Доброго ранку, ми вже на гості у, у нас чудова пані. Це пані Зоя, головна медична сестра дитячої міської поліклініки номер 1 Доброго ранку! Ми вітаємо ранку. вас з вашим професійним святом! Бажаємо вам наснаги, терпіння, е, бажаємо вам, щоб е, знаєте, у вашій справі. ну... Таке побажання, можливо, дивне, щоб не було дуже багато людей з хворобами приходили до вас, а приходили просто з вдячністю, поспілкуватися з вами як до психолога, так. І ще ми вам Спасибо. бажаємо великої заробітної плати, щоб наші медичні працівники вже не раз я сьогодні говорю, щоб вони знали, за що вони працюють. Тому що тоді буде і робота краще, і люди будуть знати, що вони от, виконують все якісно і платять їм якісно. Давайте з вами почнемо з самого початку. От коли ви ще вчилися в школі, чи думала ви, що ви станете медичною сестрою? у мене бажання. Можливо... я раділася багато в многодетній сім'ї. Угу, угу. І... Это желание где-то приблизительно 4 класса появилось, потому что дети старше меня, братья, братья и сестры, которые болели, и когда мама иногда или была с кем-то из детей в больнице, и вот у меня когда-то, именно тогда у меня появилось желание, вот если я вырасту и буду медиком, я бы всем помогала, лечила всех, и все были бы дома. Вот еще где-то с четвертого класса это было. А с давай 80... началась, Наш кировоградское медицинское да. училище э, в 1968 году приехала с глубинки России, Стамбовской области в гости приехала сюда, ну, бывало, что я понравился житов, город и попросила родителей, чтобы они мне прислали сюда документы и попробовала. Моя Вообще мечта была, да, была мечта сразу, ну, поступать в мединститут, но uh -huh. учитывая, что это было после восьмого класса, я приехала сюда, uh -huh. все поступило в медучилище Кировоградское uh -huh. в семьдесят втором году его закончила и до сегодняшнего дня в городе Кировограде. Допомогать людям – это даже ответвленная профессия справа. правом. Скажите, что есть ваш у вашей справе? Я думаю, что если в душе есть любовь к людям, есть вот это может быть пафосное слово «милосердие» uh -huh. или «сострадание», uh -huh. то я думаю, что в любой профессии тяжело, ну а в медицине тем более. Uh -huh. Поэтому самое главное – относиться к людям так, как хотелось бы, чтобы к тебе относились. Ну, а может быть, такие случаи, когда вы замыслюетесь, что действительно <clears throat> вы не знаете, как помочь человеку. На психологическом уровне еще и наиважнее. Ну, наверное... Чи завжди мысль и дуже так рационально. Тверезо? Нет, не всегда так получается, не всегда. Я думаю, что в первую очередь, наверное, иногда приходится думать, а вот если бы мой ребенок оказался на месте mm -hmm. этого ребенка, а если бы мой близкий оказался на этом месте, mm -hmm. и вот когда, тогда сразу срабатывает чувство такое, помочь любой ценой. Mm -hmm пусть даже словом пусть улыбкой mm -hmm. пусть вы знаете ребенка достаточно там обнять подержать за руку и уже проходит вот тот страх перед больницей перед белым халатом ведь недаром психологи э, уже и сейчас это во многих лечебных учреждениях как вы видите уже не белые халаты сугубо белые mm -hmm. а уже и зеленые костюмы и голубые и mm -hmm. розовые. Это говорит о том, что белый халат всегда настораживает. А вот э, именно меняя... Э... Свет тобто даже качество. Так, так? Да, да. Это вот на психологическом уровне это все-таки более благотворительно mm -hmm. действует mm -hmm. на психику ребенка, чем отталкивающий вот такой белый. Mm -hmm. тал, а не берете тенденцию американских лікарів, коли вони шапочку надягають там з машинками, з пчилками ну вот это наверное, тоже относится ими mm -hmm. к такому разряду. Вот снять напряжение, mm -hmm. особенно вот если детей, это касается наприклад. детской на детского mm -hmm. mm -hmm. а вы працювали завжди лише с детьми. Взрослым, Нет, очень. я с первые несколько лет работала в первой больнице, uh -huh. вот сейчас первый стационар это была первая первая больница, uh -huh. Uh -huh. где было инфекционное отделение, и затем работала в третьей больнице. И с 83 -го года я в детской поликлинике. А з 87-го року, я я головний этого лечебного учреждения. Угу. Знаете, за роки вашого великого досвіду. Який був такий самий випадок, який закарбувався у вашій пам'яті? Кому ви, ви врятували життя цією вашою медичною сім'єю, от саме який випадок вам запам'ятався? Знаєте, мені може бути не вот такий случай, який мені ну, більше всього запам'ятався, угу. когда. впервые в городе Кировограде э, был поставлен, не буду называть, лечебное учреждение, когда впервые был поставлен женщине диагноз ВИЧ-инфицированная, и когда в роддоме это было действительно очень э, страшно, и думали, что это безумно опасно подходить к этой женщине, работали с ней в, все в противочумных даже костюмах, и когда нам выписали этого ребенка на участок, мы ну, долго готовились к этому, ну не дни, конечно, но готовились долго, как пойти к этой женщине, как обратиться к ней, как вести себя, угу, потому что это большой психологический угу. стресс, стресс был и для этой женщины. Ну, мы так решили, что одеть халатик надо будет обязательно перчатки обязательно нужно одеть, обязательно поздравить с новорожденным и сказать что мы все равно будем с вами работать, чтобы с вами не случилось, потому что ваш ребенок это маленький ребенок и для нас самое главное чтобы он был жив и здоров. Было это, ну, знаете, и с моей стороны, и со стороны местрички участковой, которая пошла, ну, такая большая психологическая была подготовка. И Самое, наверное, радостное было, когда эта женщина позвонила и сказала: со мной в пос э за последние две недели впервые разговаривали как с человеком. Да, а потом... Слушаешь, а, потом... На а потом, потом уже пошло, что в принципе ВИЧ-инфекция это инфекция, которой человек может работать, жить в нашем. Э социуме и не бояться ничего. Это заболевание, которое не передается не а бытовым а вы про это не знали, так? Никто раньше так не знал досконально эту информацию. И в каком смысле вышло на риск? Ну, ну вышло на риск, но вы действительно... Ну, По-другому не можна було поступити, тому що все-таки за зайти жінщини стояла ребенок да, на ворожці. Так, і люди вони відповідають за все. Давайте мені. трохи від такої сумної от, Нот. ноти перейдемо Норма. до вас, до такої владної. Давайте зараз уявимо, що ви от міністр е, здоров'я, здравоохраніння, як говорять у нас в Верховній Раді. <свят> і давайте першочергово скажіть, з чого треба почати, щоб медич, медицина Україна стала якісною, е, щоб вона. Стала высокооплачиваемой для сферы самих медичних працівників. Вы знаете, на вашу думку, що да, треба змінити, щоб так було? Ну, знаете, вы вот, знаете, в последнее время у нас очень много проведено было реформ, но э, реформы, ради реформ проводить нельзя. Э, всякая реформа должна за собой э, ну, наперед шаг наперед надо, на шаг вперед mm -hmm. надо смотреть, к чему это все э, приведет. Mm -hmm. Я считаю, что, наверное, в первую очередь это все-таки э, обеспечить э, наше государство э, теми же бесплатными лекарствами для онкобольных. Mm -hmm. Это вакцина, которая на сегодняшний день, вот мне человеку, который проработал на будущий год 30 лет, э, как главной сестрой, я занималась э, Получением вакцин, угу. распределением вакцины по детскому населению. И когда сейчас практически нет ни платных, ни бесплатных вакцин, я считаю, что это огромный минус нашему государству, огромный минус не только министру здравоохранения. Вы же понимаете, что он не всеобъемлющий. А люди, которые все да должны должны на это э, обратить внимание не просто а очень много работать над этим потому mm -hmm. что профилактика заболеваний это самое первое и мы никогда не вырастим здоровое население если на сегодняшний день в Украине цветет туберкулез mm -hmm. а на сегодняшний день у нас вакцина БЦЖ только начала поступать и то в 10-15-20 процентах от э, Нужний, необхідний норми, так ну що ж ми сподіваємося, вас почули думку експерта. Те, що треба зробити в першу чергу. Ну і давайте повернемося до свята. Як сьогодні будете святкувати? Чи є традиція? Чи ви збираєтеся колективом? Чи можливо ваші родичі вам готують сюрпризи? Ну, у нас в поликлинике, вообще в сам Международный день медицинской сестры был основан Международным советом медицинских сестер в честь медсестры Англии Флоренс Найтингел, mm -hmm. которая 12 мая 1820 года родилась. И у нас в Украине это была выдающаяся медсестра, которая посвятила... Э, всю свою жизнь, а прожила она долгую жизнь, до 90 лет, она посвятила себя медицине, медсестринскому делу, уходу за больными. Несмотря на то, что родилась в богатой аристократической семье, знала много языков, литературой, занималась музыкой, окружающие и близкие ее люди не совсем были довольны ее выбором, но с 25-летнего возраста она посвятила себя Этому делу. В Украине начал праздноваться праздновать этот праздник с 1997 -го года, когда образовали первую ассоциацию медсестер Украины. И в 1998 году я стала президентом ассоциации медсестер Кировоградской области, была организована ассоциация Кировоградской области. И с тех пор вот в поликлинике мы разным способом мы проводим конкурс в этот день. Концерт, Кон в э, иногда нам, э, ну так профсоюзный комитет <св> приглашает э, концерт. Дет, очень часто детские коллективы с музыкальной школы приходят к нам, а чаще всего это проходит как торжественное собрание. И стараемся, у нас такое отделение физиотерапевтическое, которое старается приготовить именно на этот день. Мы каждый месяц проводим конференции мистеринские, и они нам готовят ну, такие конференции, как, например, «Сегодня будет» это спа в условиях э, э, домашних или поликлиники, класс, чтобы... и корыстно. Э, да, э, ну, иногда там сюрпризы делали, когда-то вынесли в огромных корзинах букетики подснежников, например, когда, когда делаем чаепитие, ну, по-разному. Mm -hmm. Ну, в основном мы вот такое, Но как маленькое торжественное есть. есть, да, в 12.30. Ну, все, мы вам дякуем, витаем вас здесь святом, все вам наикращего. Спасибо. И всех мы Тепер Україна ми також вітаємо. Дякуємо вам за вашу роботу. Далі реклама, а потім кліп. Побачимось.